Біле місто, з вами програма «Бу на радио «Керман». У мікрофон Макс Бордя та до мене сьогодні завітала. Цікава людина із такою важной сферы, як сільське господарство, а, а від недавно взагалі наші надійні партнери, директор підприємства «Агропостач» чи «Прасова Доброго дня! Добрый день! Можна, будь ласка, микрофон? мікрофон, Добрый... день. Добрый день, Розкажіть нашим слухачам, чим займається ваше підприємство, ну, предприятие «Запостач» – это сеть магазинов, которая занимается продажей запчастей сельскохозяйственной, грузовой техники и оборудования сопутствующего. Это так, разумеется, до машин, до комбайнов? Конечно, комбайны, машины, косилки, сейлки, все. Доброе. А как долго вы предприятия? ваше предприятие? Э, нашему предприятию в этом году 17 лет. Основано в 2002 году. Ну и белград филиал один из первых был открыт. Добре, не так, что У нас 11 филиалов. Это а. Одесская, Николаевская область, а также главный офис находится в Нерубайском. Там есть смотровая площадка. Адрес Нерубайская, Виноградная, 29. Вы уже в зале адресу сказали? Да. Доброе, и Имеется в виду дополнительные, да, которые к этому. У нас да. как бы э, есть неограниченный спектр возможностей. И мы как бы стараемся удовлетворить спрос всех наших покупателей. Даже <по <Drawing> занимаемся видеонаблюдением охраной для ремонта, всяких узлов у нас есть условия. Я вас ночую, их, тришки, гуси до микрофона не так, еще до вас есть такое питание, чи постоянно, постоянно ваши импортные запчасти... чи є постійно в продажу импортные запчастины, например, так я не только запчастины а отечественного производства. Да, у нас разнообразнейший ассортимент, у нас более 25 тысяч запчастей, соответственно, есть у нас на импортную технику, как бы в основном у нас, конечно, на наличии всегда есть фильтра, масла, подшипники, а все остальное, что там такое необходимо, мы привозим под заказ там, в течение 2-3, Но это уже конкретно по какой-то запчасти. У нас есть запчасти таких брендов, как New Holland, Class, mm -hmm. угу. Добре. А как происходит? это Це мне потребно прийти, например, в ваш магазин. Я э, залишаю заявку, под этим мне потребно, например, там и быть и По дальнему вы замовляете так? Да, у нас можно сделать заказ оформить на любом из филиалов. У нас как бы все это совместно сделано. Можно сразу же отправлять заявку. Управляются там как что и мы договариваемся цена в течение какого времени мы будем при... поставлять товар. Доброе. А можно ли вас заменять товар например? Вот я беру у вас например какие-то фильтры, так да? и чем вы не подошли? Можно ли вас заменять товар? Конечно, нафиль? это все очень просто. Не подошли, принесли, подменяли, договорились. Все у нас хорошо с этим, все у нас отлично. Доброе. А если например скажите так, почему покупатели выбираются на вас? Э, ну, я так думаю, что у нас, потому что очень хорошее предприятие, у нас качественный товар, у нас разнообразная продукция, у нас офигенные друзья, коллектив, в общем, вкусный кофе. А вы же а если посмотреть еще вы планировали Расширить сельскохозяйство Да, конечно Мы планируем развить сеть По всей Украине Предприятие, которое старается развиваться С каждым днем Улучшать, чтобы помогать Нашему сельскому хозяйству Чтобы все у нас было хорошо Учитывая все пожелания Наших покупателей Мы стараемся идти в ногу со временем И как бы у нас будет открыт новый интернет-магазин, uh -huh. а Ну, как бы можно будет через любой, э, любое устройство, любой регион может оформить заявку на этом сайте, ну, как бы и заказать товар. Также у нас семинары проводятся для наших покупателей, для предварительного У да, нас в социальных сетях мы, там, Инстаграм, в Вы Да, скажите, пожалуйста, нашим слухачам, я Подачи у вас найти, которые где сейчас наслухают? На газете много писать Також у меня есть до вас, до вас такое питание. если например импортные не они постоянно есть в у арсенале? Чи, чи їх потрібно замовляти? Ну, постійно у нас есть такие, которые расходники называют: угу. масла, подшипники, фильтра. Это как бы наличие есть на складе. А все уже более-менее там такое серьезное, это все уже под заказ. Доброе. а дополняющие группы товаров где у вас? Конечно, у нас есть такие, как вот смазочные материалы, резинотехнические изделия, автохимия есть, инструмент есть, также масла есть у нас для любой техники. Сейчас вот у нас под урожай привезли огнетушители, а потому что для уборки урожая огнетушители а это немаловажная часть. Важны Складовая любой... Да, даже для любого предприятия обязательно должно быть. А у вас вы не Конечно. Так у меня еще такое питание. Расскажите мне про знижки. О, знижки у нас всегда есть. Для любых Групп покупателей для э, фирм, для частных лиц. У нас есть оптовые цены, у нас есть акции. Там, в период э, каких-то праздников проводятся всякие разные акции и все остальное. Добрый. Да, есть у нас отсрочка э, в период уборки на три месяца. Добре, таке ще питання до вас є. Чи думали ви розширюватись таким чином, надати нашим акроманцям, наприклад, місця для роботи? Можливо, ще якийсь філіал відкрити саме в нашем місті, там десь нам, ну, місць багато, де можна було відкрити. В нашому місті, думаю, достаточно недавно давайте розповідаємо. Открыть еще один филиал? Я уже в у нас. Хорошо. <laughs> а, а ваше предприятие принимает участие в социальных и благотворительных программах, или, может быть, акциях <laughs> Да, мы являемся социально ответственным предприятием, мы делаем добро вместе с благотворительным фондом «Пчелка». Хорошо. <laughs> а индивидуальный подход для каждого клиента есть у вас? Ну, да, это как бы подключает эти акции. То есть мы готовы сотрудничать со всеми. Mm -hmm. Я знаю, что у вас появились товары властные марки. Расскажите про это. Да, в прошлом году у нас появился э, сигнализированный шпагат для э, наших покупателей и рукава высокого давления. Сейчас это собственная марка Кропостач, называется также, как предприятие. Ну, ну и как это бы показывать, да, наш бренд платит, все, агропостача, и как бы в прошлом году уже были положительные отзывы. Так, все У нас все... это всегда есть на филиалах. Это все так, можно зайти, да, можно зайти и купить прямо сразу же в наличии все есть. Добре, а если посмотреть так, ваша компания берет участие в каких-то, например, благотворительных акциях, а вот, например, э... Помимо физ физических и юридических лиц, с кем вы еще готовы співпрацювати? Мы готовы со всеми работать. Кто хочет, мы никому не отказываем. У нас как бы есть и государственные, и юридические все. Кто приходит, mm -hmm. мы находим, стараемся найти компромисс со всеми. Так что приходите, пожалуйста, будем рады видеть. Мы адресу. Мы находимся в улице Гагарина, Белгородистровский, 33. Доброе! Побуждаем нашим слухачам, э, ну нашим слухачам всего самого наилучшего, а нашим покупателям обильных осадков, прекрасных урожаев всего самого наилучшего, чтобы мы всегда им помогали, им и мы завжди завтра... находили на, на вашем. Конечно, чтобы у нас как бы приходите, мы вас всем поможем всем. Всім знайдемо що посім не йдемо, що нужно, ні Все закажу. хорошо. <рес> головне приходите. Добре, з вами була програма Госторії та ведучий Макс Бордя. Та до мене сьогодні завітала одна з, най... з наших надійніших партнерів. Партнери, з якими з якими нам приємно співпрацювати, директор підприємства Агропостачі прасова віра. Попереду ефір програми в ответ», дочекайтесь та не перемикайтесь.